отправляемся. Все, дальше сами. 26 лет назад. 26 лет назад? Чем пахнет? Естественной природой. Аж худею, что ты меня снимаешь? Я вижу. Блин, стоит, знаешь, сколько? 39, 1 штук. Все, мы отправляемся опять в путешествие на то же место. Надеюсь, дождь нас сегодня не выгонит. Мы были более подготовлены. С стульями, И все. ну и все. Не угля, ничего. Не будем. Это твой. Пожалуйста, ваш латте. Это я тебе не купила. Оно горяченький очень. Остановились мы в Куклине возле супермаркета Сани посмотреть угли, потому что в Lidl углей не было. Ну, если не будет углей, у нас есть газовая комфорка вот эта вот, и есть зажигалка и веточки в лесу. Возможно, таким образом нам удастся раздобыть огонь. Вот, муж у меня очень опытный походник со стажем. Я доверяю его опыту. Без огня, наверное, не останемся. Посмотрим сейчас. Мы хотим запечь картошку просто. Так, это наш новый стульчик. Видишь, какой? Вот так раздвинуть. Вот, садись. Ну-ка. Да, где мы постелим наше мочье? Пробуем. Саша, а почему у тебя опилки тут находятся? Кто-то специально привозил? Может, медведь бы спал? Так вот там гамаков есть. Может, да? Стул готов уже, можно остальное не раскладывать уже. Угу. Все, дальше сами. Удобно? Другое Ага. дело, да? Давай, Арина, рассылай гамачок, хомячок, турбачок, где человечок. А почему вы вот туда не пошли? Там же есть близко деревья. Хоть бы глядеть. Ищем, как устанавливать гамак. О, хру есть. Знакомый язык ищет. Декатлон благодарит вас за выбор этого гамака. Так, узелочек раз, узелочек два. Все готово. Так, один мы уже установили. Теперь второй. Начинаем мы с гамаков, чтобы, как говорится, детей удовлетворить Чтобы руки полностью. освободить. Да, и потом Детей закинем туда и убежим. детей закинем и убежим, да. А там, Саша, 3 лошади дикие. Я тебе говорю, да? Прям дикие. Ну, я не знаю, дикие, не дикие, но... Так не может, папа. Почему не может? Так хочу. Хочу так эту.
Углей не нашли. Добываем огонь из того, что есть. Саша, ты когда последний раз был в походе? Ну, не считая болгарских. На Батаке. Где? На Батаке. А нет, болгарский не читаю. Там мы все равно с детьми, там дикий поход имеется в виду, с костром. В 98 году, наверное. Угу. 98 год. Так, 2008, 18, 20. Кто это орет? Ты знаешь, что девочка? Нет, не знаю. Нет, 26 я лет тоже почти назад. Офигеть, Андреевич. 26 лет назад. 26 лет назад? Костерчик сделаешь из ничего. А это что за палка? Не знаю. Я на каком стульчике сижу. Удобно. Арина тоже на таком стульчике сидит. Вот. Я немножко полежала в гамаке. Супер расслабляющий, но не дали, естественно. Вот, надеюсь, чуть попозже удастся повторить. А Саша не знаю, вообще получится у него сегодня или нет. Так, эти двое пошли на поиски палочек. Все, все возьми. Возьми все, вот еще. Ну? Папу подождешь? Добрые люди оставляют уголечки. Уголечки даже оставили? Ты посмотри! Поэтому мы не смогли к магазину, потому что все и так уже есть. Или это камни? Да. Здесь костер нам разворошишь. Класс. Мир сам позаботится о нас. Потому что углей не было в магазине. Кошка мяукает там. Арина к кошке пошла. Еще как погорелась.
кошка наблюдает. Я вот картошку, которая была мелко нарезана еще со вчерашнего дня, мы ее не запекли дома. Положила в фольгу и сверху на огонь. Не знаю, получится, не получится. Посмотрим. Там еще одна картошка варится. Угу. Кошечка какая-то к нам прибилась. Ася качается. Так, смотрите, что у нас Саша собрал. Это лепесточки с дерева. Собирается... А почему я это собрал? Почему? Ты ответь, почему? Ну мы чай не взяли с собой, О. а чайничек взяли. А чай хочется пить. Хотим что-нибудь заварить. Вот Саша пошел на добычу. Надыбал, только я его прошу ягодки не заваривать, потому что непонятно, что за ягодки. Нормальные ягодки? Ну ты будешь сам пить, ты не будешь Конечно, пить. ты все равно не будешь пить. А кто нас за рулем отвезет потом? Автопилот поставим. Автопилот? Ну ладно. Ну что теперь? У нас ведь есть газовая горелка. Потому что углей у нас не очень много. Надеюсь, картошка успеет поджариться. Хорошо, жена еще полторашку воды купит. Да. Недотуристы мы какие-то. Все взяли, все подготовились. Все есть у нас. А девки там вдвоем балдеют. Вообще вдвоем. У нас Ася очень любит лес. Она без телефона, без ничего. Ну, утром, конечно, попсиховала. Вот. Всем давление подняла, но сейчас уже спокойная, хорошая. Так, ну что. Первый раз в этом чайничке мы что-то завариваем. Как Саша включал горелку, вы уже видели. Было достаточно Видели первый раз. опасно. А первый раз, да, не видели. Говорит, первый раз он там вообще говорит, немножко хлопнуло у него. Так ставится, да, муж? Ну, типа, да. А он даже с этим автоматически включается огонь, да? Не надо зажигалку. Да, тут пезаешь ты. Что, горит уже? Ну да. Ну, прикольно. Вот такое у нас... Ты турист, и я турист. Такой у нас вместе мы пикничок. туристы. Даже песни поем. А машины что-то заезжают и уезжают обратно, возвращаются. Не хотят с нами. Не хотят с нами тусоваться. Не знаю. В прошлый раз были люди много, а в этом раз никого нет. Мы одни. Мы киску уже всем покормили. Хлебом и колбаской уже все он ест. Сытые, не отходит от нас. С монастыря, может быть. Вот, возможно, дикая кошка даже, потому что взгляд такой интересный, как у рыси. И лапки такие крупные. Подушечки. Такие крупные. Зубки тоже крупные, да? Мгм. Ну, вряд ли, конечно. Все, меня просит. Ну что там? Чем пахнет? Естественной природой. От чего-то эта травка? От коклюша? Ты читал А все лечит. аннотацию? Все лечит, да? Печень, почки, ноги. Новый человек приедешь в Пловдив. Очень редко растет. Картошка никак не приготовится.
А эта киска, она совсем уже стала как наша. Уже, видите, ложится Сказала уже. жена, что у нас сегодня праздник. Нет. А чё? Забыла. Ты чё? А вообще, я ведь так и не сказала. Какой сегодня день у нас? Он непростой. Сегодня ровно 6 лет, как мы с Андреевичем вступили в законный брак. Чугунная свадьба. Как говорят. Как говорят Елена Андреевна. Кажется, дождик начинается. Успеем, нет, картошку допечь? И чайник докипятить. Успели. Я не двинусь с места. Сейчас пришла идея, мы даже, может быть, видео поставим какой-нибудь отрывок от нашей свадьбы. У нас много видеозаписей. Было очень смешно, очень весело. Отмечали мы в Сыктывкаре. В День учителя, кстати говоря, сегодня еще и День учителя. Тоже мой праздник. День пенсионеров? Ну, тоже наш праздник. Много праздников у нас сегодня. Вот. Пить не пьем, но погулять погуляем. Что хочешь, можешь так делать? Какой-то цвет такой интересный. Коричневый. А сахарок, и сахар не взял, и соль не взял, и сахар не Ну, взял. сахар мне не нужен в походе. Ну, давай. Горячо, наверное, пока еще. Горячо. А это тоже будет. Я фольги хочу поесть. Прикольненько. Давно не ел так. Вкус детства? Тебе новую достать? Да. Дай ножик, малышка. Это орудует ножом. Не ругайтесь в камеру. А, там еще одна картошечка. Что-то тут интересно. Потому что Арина горячо. Мы так и кидали всегда. А ты и фольгу заворачивал, без фольги делал? Да. Ага, прикольно. Малыш, ну что ты делаешь? Давайте я чай тоже попробую. Саша вроде пока живой. Жопа нагрелась. Ты что, на костер еще жопой сядь? Ну, просто как листочки какие-то заваренные. Да? Без Да. такого интенсивного вкуса. Ну, как говорит Саша, не просто вода. Да, не просто вода. Надо столик, да, побольше купить? Наконец. Кошка тоже нюхает, что там. Осторожно, палочка, ты чуть тебя не ударила. Так, Ася просит продолжение банкета. Делаем второй огонь. Тоже в костер? Хорошо. Ну, в итоге приготовилась картошечка. Вот, нормально. У нас сегодня меню. У нас сегодня меню одна картошка. Молодец, зачем? Ой, аж худею, что ты меня снимаешь? Я вижу. А? Аришка, давай с сестрой. Большие палки поищите. Я верю в тебя, давай. Саша первый раз залезает в гамак. Ребенок выгонит его сейчас, пока он залезает. Класс. И я в гамаке, и он в гамаке. Спрятался уже даже. Немножко, потому что не так лег. Ну. Мы сразу садимся нормально. Почему у тебя не получилось? Почему у тебя ноги выше тела? Как бы так себе удобство, если честно. Почему? У нас вообще удобно всегда. Что уж высоко забрал.
Получше? Скачусь, Класс? Пыхтение один слышу. Так, ну мы люди неугомонные. Саша сказал, пошли в ресторан. Время вечернее, прохладное уже. Я оделась без платья. Все свои. Ресторанчик мексиканский в нашем дворе, можно сказать. Вот, далеко никуда не выходим, потому что дети сами остались. И мы, наверное, первый раз с тобой идем в нашу годовщину в ресторан. Прошлый год совсем грустный был, да, то есть не всегда хорошие времена бывают. Но он сказал, пойдем, пойдем. А еще хотелось бы добавить, что те, кто нас давненько уже смотрит, знают, что, наверное, заметили, что я немножко поправилась. И сейчас, ты что посмеялся? Немножко, ну 6 килограммов где-то я поправила. То есть много. И сейчас мы размещаем каждый день рилсы с моими тренировками. То есть я выбрала для себя 30-дневную программу для сброса веса. И каждый день без пропуска я занимаюсь по онлайн-тренировке. То есть не сама придумала, а онлайн. И посмотрите, пожалуйста, если вы еще не видели. Поддержите Иру лайком или каким комментарием, потому что, ну, тяжело. То есть наедать-то легко, а сбрасывать-то очень тяжело. И таким образом я тоже мотивирую людей, да, кто никак не соберется, кому лень. Вот, так что давайте как Кирка. Ира, посмотри. Вот там, не посмотри. Можно напитки первые? Видите, безалкогольные коктейли? Безалкогольные коктейли даем. І віно без алкоголу няма. Безалкогольне вино вміємо. Біра без алкоголу няма. Імаме, да. Ну, біра тут тогава. Добре, Две то? бири. Стела или второй рамен? Саша, какой ты хочешь? Я ему шалкаш. Стел, а? Может, я алкаш. То и може алкоголь не иска. Замість стела може. Снимаю, если что. В общем, мы пришли покушать. Сели на улице немножко. Ну так как мы тепло одеты, нам комфортно. Очень сытые, потому что ели и пиццу детям заказывали. С ними немножко поужинали. Короче, вообще не голодные, но хочется что-то интересное в мексиканском ресторанчике покушать. Ну, попробовать, не покушать, а попробовать. И побежать домой, посмотрим. Ира пьет пиво. Ну, мексиканское все жареное очень. Так, это вообще-то как бы креветки. Вот, я думала, немножко по-другому будет выглядеть. И какая-то крупа, маленькая перловка, то ли булгур. Сладкая. Это супер странный фильм, не всем зайдет. Вегетарианский. Как называется? Начос. Мяска нету, есть фасоль, 3 соуса. Ну, вкусненько, да? Вкусно. Все. Вкусно поужинали. Взяли такос, по-моему, вегетарианский. Очень неплохой. То есть нам понравилось больше, чем Саша выбрал себе креветки.
А такос был вкусный. Да. Такой слегка остренький. Пеньки. Саша выпил немножко вино, чуть оступился. В общем, благодарю вас, что были сегодня с нами. В такой наш интересный день, разный. И в походе были, и в ресторане были. И, конечно, не забудьте поставить лайк и комментарий. Ну, что поделать, пока у нас плохо смотрится канал, но будем продолжать работать. Будем продолжать вам показывать обычную О, жизнь. смотри, какой Да, большая собака. доберманчик. Обычную жизнь, обычной семьи, но когда все по любви. Все, всем хорошего.